Whoa. Whoa. Caught that on video. What happened exactly? Bird. I don't know why the bird went to him. He almost got the bird. He almost ate her. Осел, привет! Смотрите, я и осел. Виталик, скажи что-нибудь, Виталик. Виталик, а ну скажи что-нибудь. Ну скажи, Виталик. Виталик, говори. Ну давай, смотри. Погладь его. Привет, осел. Ох, какой хороший, смотри. Смотрите, я и осел. Осел! А скажи что-нибудь еще. Осел, ну скажи что-нибудь. Он такой мягкий, блядь, слышишь? Слушай, он не кусается. Как собака. А что дома столько лежит уже, маргарин, масло, где он выкинул последний раз? Что, ты будешь просить еще? Вот что ты в следующий раз покушаешь? Ну. Ушел? Ну-ка попроси, тут хотят тебя. Вот, давай. Ну, давай. Ну? Умоляй. Прикольно, да? Так, у меня только вот. Сейчас, малыш. Потом будешь кинозвездой. Хочет колбаски. Вот, умоляет. Сейчас дадут. Спасибо. Ага, спасибо. Пошли, сейчас дам. Постесняйся. Красавчик! Медведь. Хорош, да, вообще? Тема. Олег, ты и то так не умеешь. Тебя такого, я бы в 80 лет бы тебя такого учил. Ну как выйдем, так выйдем. Ну ништяк. Скажи, мы Бэра кормим. Ну фоткаем, да. Бэра кормим. Федя, да? Тимофей. А, Тимофей. А чё он не в спячке? А у нас почти ж медведь не спит на капкане, у нас тепло. А он лапу сосет? А мы еще и кормим, уже утром, вечером поех у него. Ну, в течение дня что-нибудь вкусненькое ему приношу, потому что парень хороший. Хороший. А пускай он еще посмущается? Ну, постесняйся. Вот. Классно. Хором. Да. Стоп. Хором. Да. Молодцы.